Душица обыкновенная. Густые кустики душицы обыкновенной украшают участки своими мелкими пурпурно-розовыми цветочками, собранными у щитковидной метелки. Во время цветения на протяжении почти всего лета красивое растение наполняет воздух своим душистым ароматом. Душицу обыкновенную, относящуюся к пряным травам, используют в групповых посадках, а также высаживают на лужайках в сочетании с вересками и степными растениями. Растение неприхотливое, главное условие для его развития – наличие солнца. Если информация оказалась полезной, ставьте лайки и подписывайтесь на нашу страницу.